Мы сегодня снова приехали в Нишкобаню. У нас сегодня жарко, 35 градусов. Но мы приехали не прятаться от жары, а в больничку сделать УЗИ колена Никиты. Ой, какая здесь красота в тенечке. Котейка прячется тоже в тенек. Прячешься? Да не бойся ты, я котеек люблю. Какой же здесь шикарный вид в Нишкобане. На горы, на гору, вот эту конкретную. Красота просто. В общем, вот это вот больница, это ортопедическая. И здесь еще на территории есть еще кардиологическая. Вот. Мы были вот здесь вот в ортопедии. И здесь напротив мы нашли вот такое вот расписание разных концертов, в общем, разных мероприятий, которые здесь проходят. Вот. Сейчас я его сфотографирую. И будем сюда приезжать тогда, когда здесь интересненькое что-то проходит. Как мне морюшка не хватает. Да, в Сербии есть все. Все шикарно здесь, все нравится. Но моря не хватает мне очень. Такие вот классные фонтанчики. Вечером здесь очень много людей. И в кафе в этом все занято. Кстати говоря, вот это вот больница Зеленгора. Ортопедическая, как я уже сказала. И рядышком с ней кафешка расположена. То есть можно выйти, посидеть. Не говоря уже о таких видах красивых. Вышел, погулял и сразу все зажило. Выздоровел сразу на позитиве. Ладно, пойдем в тенечек покушаем. Брызгает, ай, здорово. В общем, мы сходили в больницу, которая ортопедическая в Нишкобане. Ну, что хочу сказать, что внутри здание достаточно такое старенькое, то есть это не современное помещение. Ну, по нему и видно, снаружи тоже. Но очень чисто, ничего там такого, то есть не то, чтобы это было прям грязное там помещение, нет, чистенько, но просто старое, несовременное здание. Вот, сегодня немножко мы в очереди посидели, потому что я так поняла, что они пишут время, но это не всегда совпадает. То есть там идут люди, делают, которые в больнице лежат, УЗИ, и тех, которых направляют. А здесь кабинет конкретно именно УЗИ суставов делают. То есть прям вот узкая специализация. Вот, что бросается в глаза, вот, по сравнению, например, с российскими больницами, в принципе, персонал достаточно приветливый, улыбается так вот. Вот. И как бы как будто бы на одной волне, на одном языке общаются с людьми, которые приходят. То есть нет такого, что вот какое-то высокомерие, там типа вы там пациенты, вот и стойте там где-то там своей толпой отдельно. То есть выходят, как-то разговаривают, общаются, даже мы так поняли, там за жизнь вышел врач, пообщался. Вот, то есть каких-то таких вот не чувствуешь, что там ты врач, он врач, а ты там пациент, то есть вам нельзя там разговаривать, не знаю, общаться там. Нет, такой вот нет. Просто обычное человеческое общение. Вот. Что еще? Еще там был ресторан внутри. Вот, то есть мы так поняли, что люди, когда лежат там в больнице, там же и лежат, тоже операции делают. И если у них есть уже возможность физическая там как-то спускаться, выходить,
то можно посещать ресторан этот, вот прям на улице кафешка. Ну, то есть человек не чувствует себя прям вот в каком-то ужасе от больницы. То есть нормальная обстановка, можно сходить в ресторан, можно выйти погулять. Причем здесь, конечно же, виды шикарные, шикарная природа. Вот. Не знаю, я как-то лежала в больнице в России, и ощущение было такое, что ты просто не в больнице, а в тюрьме находишься. Там нельзя было выходить, либо это делали с таким вот, там прятались, убегали там как-то, чтобы, не дай бог, тебя никто не увидел. Ну, в общем, какое-то такое было отношение. Хотя, это я говорю сейчас про Подмосковье, а, например, в Москве, где вот сыну оперировали колено, там было совсем все по-другому. Это больница ЦИТО, это супер, у меня до сих пор хорошие воспоминания о ней. М, Там действительно вот абсолютно вот по-европейски, абсолютно другой персонал, то есть врачи тебе улыбаются, тебе слушают. Мы даже потом уж, когда вышли оттуда, нам врач разрешил ему писать в WhatsApp, то есть задавать какие-то вопросы, если что-то нас еще интересует. Конечно же, нас интересовало после операции, там какой-то отек был на колене, и я спрашивала, это нормально или нет. Вот, то есть, конечно, абсолютно другое отношение по сравнению, чем вот как мы жили в Подмосковье. В Подмосковье там просто было вот я светила, а ты никто. Вот ты просто никто, не подходи. Это было ужасно, конечно. Вот, так что в России тоже одна больница а, абсолютно может отличаться от другой. Вот, так что мы все сделали, и теперь просто гуляем, наслаждаемся природой. Плесковец. Плесковицу купили неудачно. Одна нормальная, а вторая плохо прожаренная. Мы не стали рисковать, так как уже был такой случай. Никита здесь отравился. Не здесь, в Нишкобане, а здесь уже в Нише. Однажды тоже купили непрожаренное мясо. И, видимо, оно на жаре еще и полежало. В общем, Никиты поднялась температура вечером. Он реально отравился. Вот. Так что мы не рискнули. Вторую выбросили, которая была плохо прожаренная. Вообще знаем только одно место в Нише, где можно безопасно брать плесковицу и ражничье, в общем, жареное мясо. Там всегда оно очень-очень вкусное, самое вкусное, вот то, что мы знаем, и всегда безопасное, потому что у них всегда поток, у них всегда много людей, и там не может ничего залеживаться. То есть они только успевают продавать. Вот, находится в центре. Если кто-то местный из города Ниш, то могу сказать, называется Код Лафа. Ну, кстати, они, по-моему, не одна точка, они еще где-то есть. Вот. Так что, кому интересно с нами здесь погулять, смотрите дальше. Поснимаю для вас красоты. Хотя, конечно же, мы уже снимали здесь ролик. Вы уже наверняка видели, но красивой природы ее много не бывает. Какие огромные платаны. Ух. Вот это ствол мощный. Мы идем к водопадику. Здесь такое красивое место. Дом получается внизу. Так, вот уже зашумел этот водопадик. Слышно его уже. Какой-то дикий зверь тут бегает. Зверь. Ага. Слышно? Слышно. Видно? Да, видно. Вон чуть-чуть, ага.
Ой, батюшки, там кто-то моется прям. Что-то я не ожидала такого поворота. В общем, не стали мы там снимать этот водопадик, потому что неожиданно увидели, что там люди в нем плещутся просто. Один даже лег и лежал, вода на него текла. У меня такое ощущение, что это какой-то источник все-таки лечебный и вполне возможно, что теплый. Зовите меня волнорез. Да, волнорез. В общем, мужчина превратился в волнорез. Вот, не знаю. Но показалось, что так, что он не просто это горная вода обычная, а какая-то лечебная, потому что уж очень все хотели побыть в этой водичке, полежать. Да, конечно, природы, виды здесь шикарные. Но я уже с отдышкой, все. Мы уже высоко забрались. Я, конечно, не особо ходок на высоту. И уже так тяжко дышится. Сосенка. И много-много шишек. И в одну сторону дорога есть. Вот туда она идет. Вот это вниз спуск. И вот в ту сторону. В общем, направо пойдешь. Что там найдешь? Не знаю, В общем, мы не знаем, что мы там найдем. Какое-то растение увидела. 100% оно ядовитое. Сейчас у GPT спрошу. Потому что все яркие растения и животные, все ядовитые. Ну, насекомые, я имею в виду животные. Вряд ли. И все в шишечках красивых сосновых. Все, мы идем теперь вниз. Значительно приятнее идти вниз с горки, чем в гору. Ну, смотри, вот что-то такое типа смотровой, но там ничего не видно. Я не знаю, что это за смотровая. Это, наверное, просто беседка. Вот там стоит беседка. Это вряд ли смотровая. То, что мы искали. ну мы здесь были, да. Дорожка. Да, мы, наверное, сейчас дойдем до церкви. Выйдем другим путем. Выйдем в сторону церкви. Вот беседочка это. Ну, да, это не смотровая. Тут должно быть какое-то местечко, откуда вид красивый. О, что-то написано. Высота, кстати. Ну-ка, сколько? В общем, GPT нам в помощь. Мы наконец-то разобрались с этим указателем. Вот это слева, это время указано. Справа это метры высота в гору. Над уровнем моря, что ли, да, получается? Над уровнем моря, да. Но это название. Вот, то есть здесь есть... Вот мы, кстати, сейчас видели ребят молодых несколько. Они шли с рюкзаками. То есть здесь можно, есть вот такие прям дорожки, которые прям туристические, можно долго идти. Вот получается нижняя вот это вот 280 минут, то есть это практически 5 часов туда идти. 1 километр, почти 960 метров над уровнем моря. Вот что такое Мосор. Я не знаю, что это. Вершина, вот сын подсказывает. Вот. Цирний камень, 867 метров. 110, 2 часа туда идти. Вот. В общем, что-то тут какие-то село какое-то еще. Инженерный глаз бросилась одна деталь. Почему-то все до десятков округлили. 960, 670. И только цирный камень с точностью вот прям до 7 метров. 867 ему поставили. А почему ты решил, что округлили? Может, так и есть ровно? Слушай, ну ни у какой точки нету идеальной высоты. Даже если это какая-то площадка, она все равно разную имеет. Ее померили логично. И округлили. А цирный камень какой-то вот... Ну, потому что правильно. А хочешь, я тебе подскажу, почему Давай. так? Смотри, село, оно не может быть в одной точке. Не может. Вершина тоже не может в одной точке быть прям. Угу. Вот. А камень может. Поэтому там ровно Правильно. метров
Если бы на 3 метра ошиблись, никто бы его не нашел. Ну, наверное, да. Да. Может, он там маленький камушек, откуда ты знаешь? Нам Тогда на надо 3 было метра, после запятой ставить, если на он 3 такой метра маленький. нельзя ошибиться. Что же это за погрешность метр целый? Ну, в общем, вот такие маршруты здесь, оказывается, есть. А я даже не знала, ничего себе. Можно вот на такую высоту подняться, идти 5 часов туда. Вообще обалдеть. Вот, ну что, пошли опять вниз. Вниз мне понравилось идти. Вверх не Вниз. особо. Пойдем вниз, да. Сейчас еще церковь будем красивую проходить. Вот к этой церкви мы сейчас и выйдем. Святого пророка Илии. 250, через 250 метров она уже будет. Построена, я так понимаю, 1934 год. Молоденькая совсем. Еще 100 лет нет. А, кстати, вот у нее такой окрас, что ли, я не знаю, как это правильно, архитектурно. Вот эти вот кирпичи, которые светлые с красными, вот так вот чередуются. Это, в общем, вид у нее не современный. То есть это делали так очень давно. У нас вот в Крыму, в Керчи, есть церковь, которая очень древняя. Там какой-то, чтобы не соврать, 5 или 6 век она была построена. И она тоже вот примерно вот такого вот плана сделана. Выглядит так же. Чередуется у нее красный кирпич со светлым. Вот, то есть это в те времена так строили. А здесь, раз она современная, еще 100 лет даже нет, значит, ее просто сделали, чтобы так она выглядела, как будто бы она старинная. Да, эту дорожку я помню, мы уже здесь были. Здесь вот по этой дорожке 250 метров до церкви, и здесь встречаются постоянно вот такие таблички, где написаны заповеди. Церковные заповеди. Перва Божья заповедь. Вот. Перва Божья заповедь. Я сам Господь Бог твой, не мой и мати других богова осі мене. Переведи. Я Господь Бог, не имею других богов, кроме меня. Ага. Да, верно, есть такая заповедь. Как это что-то типа не сотвори себе кумира, что-то такое. Так, вот вторая. Друга Божья заповесть. Не праві собі ідола, ніті, как велика, не мой им се кланяйте, ніті им служите. Ну, в общем, я смысл поняла, конечно, но недословно не могу перевести. Это как раз вот о чем я и сказала только что. Не сотвори себе кумира, то есть, как по-русски говорится. Можешь перевести полностью? Ну, в общем, смысл, да, такой. В общем, такой я еще читач по-сербски. Не, ну здесь просто еще слова такие, как бы на древнем языке. Поэтому сложно прочитать. Так интересно, дорожка сделана, видишь, в горку. То есть она здесь ее не выравнивали, а вот как она есть, так и клали дорожку в горку. Там дальше вниз. Третья Божья заповесть. Неузимый узалуд именно Господа Бога свого. Никит, переведи. В общем, я и без перевода поняла смысл. Это, как по-русски говорится, не упоминая имя Бога, как это в суе. В общем, смысл такой. Так, идем дальше. Вот уже и четвертая.
Такие лавочки уютненькие, да, можно посидеть в тенечке. Четверта Божья заповедь. Как правильно прочитали? Чехай. Сечей. Сечей. Сечей седана, одмора дага святкуєш 6 дана ради і сверши своє послове. А 7-й дан є одмор Господу Богу твоме. Помнишь, что ли? День Ну, отдыха? я вот не смогла перевести, а Никита перевел даже без чата GPT. В общем, это смысл в том, что 6 дней можно трудиться, а 7-й день должен быть отдан Богу. То есть работать нельзя. Ну, это сейчас все поймут. Пета Божья заповедь. Поштуй отца свого и матер свою, да ты добро буде и да дуго поживешь на земле. Вот. Ну, здесь слова попроще, поэтому я и прочитала нормально. Почитай отца своего и мать свою, и хорошо проживешь свою жизнь на этой земле. Вот. Да, здесь тоже все просто, но в наше время важная заповедь. Ну, она всегда была важной. 6-та Божья заповедь – не убий. 7-ма Божья заповедь – не чини прелюбие. Ну, не прелюбодействуй. Так. И еще одна, наверное, да, 7. 8-ма Божья заповедь – не укради. Так, вот ее уже прям видно, церковь, уже почти дошли. Это Божья заповедь – не свідочи лажно на ближнего свого. Типа не наговаривай, не клевещи на ближнего своего. 10-та Божья заповедь. Не пожелі нішта, що є туче. Тут же. Как перевести? Я не знаю. Чужое. Не Типа, пожелай, не желай ничего, что не твое, типа, да? Ну да, видимо, про зависть какую-то. Ага. Вот так вот. Люби Господа Бога своего, своим сердцем своим и свом душой своем, и своим умом своим, и свом снагом своим. Снагом что такое? Ну, силами, наверное. Ага. Вообще, типа, моща считается такая Угу. мощность. Угу. Люби ближнего свого, као самого себе. Ну, по смыслу понятно. Люби ближнего своего, как самого себя. И мы дошли до церкви. Вот она. Да, по ней видно, что она молоденькая, современная, но сделана красиво очень. Вот о чем я говорила, что рядом с церковью обычно бывают и для детей какие-то развлекачки, вот качельки, можно посидеть в беседке. То есть это считается на территории церкви хорошо для детей что-то организовывать. То есть нет такого, что рядом с церковью не должно быть ничего, только пришли и ушли. То есть здесь можно сидеть, отдыхать, деткам играть. Да, по ней видно, что она свежепостроенная.
Ну, не совсем, конечно, свеже построена. Все-таки сколько получается? Лет 80 ей. Ну, из современных. Очень красивая. Ох, какая елка! Ты только посмотри на это чудо. Вау, какой она высоты! Какая она красивая, пушистая, да? Вообще супер. А вот это вторая, между прочим, тоже высоченное дерево. Это что это, как ты думаешь? Ну, ниже отсюда орех какой-нибудь. Нет, это черешня такая огромная. Это черешня. А вот то тоже огромное вообще. Меня просто вот поражает высота. Это грецкий орех такой огромный. Это грецкий орех. Супер, блин, какие красивые. Там яблонька, кажется. Ну-ка, пойдем по тропиночке туда еще пройдем. Или яблонька, или грушка. Да, это черешня. Вот. Это грецкий орех огромный. О, здесь прям, смотри-ка, здесь можно спуститься. Лесенка. Здесь сад. Вот груши. Вот это тоже груши маленькие. Возможно, это здесь территория церкви. Возможно, здесь вот, ну, где-то дом батюшки, наверное, самого. Не знаю. В общем, мы туда не будем спускаться. Хотя я точно не знаю. Может быть и нет. Ну, похоже. Тут помещение вроде не такое уж ухоженное, но при этом отдельно стоящее. Сложно сказать. Небольшого даже там тоже. Не, ну это не дом. Ну, что-то просто на территории такое. Дом, я думаю, что у него где-то здесь. Ну, не это, конечно, это слишком маленький. Какие они огромные. Ведь это тоже грецкий орех. Да, зелень, конечно, в Сербии это что-то. Огромная, мощная елка. Внутри такая там тень, целый дом в тенечке. А, кстати, она с огонечками, то есть ее на Новый год наряжали. Видишь, на ней огонечки. А может быть и не только на Новый год, может ее по вечерам зажигают. Не знаю. Да, вот у нее, видишь, украшение гирлянды. Какая же она красивая. Она прям идеальной формы. Забранено пушение. Вот здесь написано, нельзя курить. Ну и правильно. То что-то в Сербии слишком много, где можно курить. О, вот сейчас попробую ее показать еще. Эту елку. Вот она какая. Ух ты, смотри-ка, что над головой летает у нас. Опа, случайно в кадр попали. Там у него как будто бы вот крыло и что-то еще прицеплено. И он там сидит внутри. Видишь? Угу. Интересно. Интересно. Так, вот случайно попали в кадр. В общем, эта елка, это какое-то чудо просто. Я не могу ей налюбоваться. Беседочка красивая такая. Это тоже грецкий орех большой. Ну и вот территория. Вот там свечи ставят. Наверху ставят за здравие, внизу за упокой. Ну, это сама церковь.
Все, мы вышли из территории церкви. И теперь нам всегда вниз, вниз, вниз с горки. Ой, вот тут уже красивый вид, смотри, горы. Хорошо видно. Церковь. Да, конечно, места красивые. Горы — это украшение. Горы, лес. Надо еще разузнать, где здесь какие-то водоемы, в которых можно купаться. Мы пока до сих пор еще не знаем. Какой дворик красивый. Цветы такие. Ну, какие там яблоки. Мне прям яблок захотелось. Надо купить сейчас. Смотри, какая красота. Это невозможно просто так вот смотреть и не съесть, да? Как же они аппетитно выглядят на ветках. Какие красивые, розовые. Обалдеть. Да сейчас зайдем куда-нибудь, купим яблочко. Вот. И вот такой вид вниз. В общем, мы поднялись на гору с одной стороны, а спустились с другой. Ну, какой домик. Как мини-дворец. Красивый. Все, наша прогулка закончилась, подошла к концу в Нишкобане. Мы на остановке. Всем пока!